Добро пожаловать! В этом видео мы покажем вам 16 самых узнаваемых памятников, скульптур и фонтанов Тбилиси, тех, что стали символами города и любимыми точками на карте туристов. Прогулка по ним – это отдельное путешествие сквозь время, стиль и культуру столицы. Тбилиси умеет удивлять не только архитектурой, но и уличным искусством. Каждый из этих объектов несет свою историю, от древних героев и поэтов до современных арт-композиций. Здесь сочетаются традиции и новаторство, классика и современность. В рейтинге Мадлоба вы найдете как знаменитую скульптуру «Мать Грузия», так и неожиданные арт-объекты, о которых знают не все. Мы добавили информацию о расположении, атмосфере, а также советы, когда и как лучше посещать каждую из локаций. Это поможет вам заранее спланировать интересный маршрут. Хотите узнать, какие монументы стоит обязательно увидеть в Тбилиси? Смотрите наш обзор и открывайте для себя город с новой стороны. Не забудьте заглянуть в каталог Мадлоба, там вас ждут и другие рейтинги с полезными советами для путешествий.